реализовали еще один объект, то есть это камин из иерусалимского камня. Вот здесь гранит лабрадорит. Вся его фактура это античная обработка, то есть он не блестит, он бархатный, шелковистый. Вот установили его на вот этом месте, здесь находится дровяная топка, по сути. Вот это отопление дровами. Здесь находится поддувало, подсос воздуха. Вот такой камин Людовика XIV мы реализовали согласно вот этому проекту. То есть это архитектор, дизайнеры разработали вот этот проект. Вот раз, а теперь каминчик. Оп. Это уже я снял. Чик. А ну что?